состоялся 7-й форум «Российская энергетическая неделя». Я с большим удовольствием, как всегда, форум 5000 делегатов, 84 страны и территории, 36... Опять про изоляцию, да? Да, та самая мощная, бескомпромиссная изоляция. 36 глав дипломатических миссий, более 250 компаний. Наверняка даже кто-то коварно из недружественных стран проникал, но мы не знаем. Более 1200 представителей бизнеса, 28 подписано меморандумов и соглашений различного уровня. Вот, это то, что мы можем сказать об этом прошедшем мероприятии. Это мероприятие большое, международное, громкое, то есть оно и отраслевое, и направленное не на отрасль больше, а на то, чтобы показать, что наша отрасль может и какую позицию на международной арене занимает. Собственно, выступал на этом форуме президент. Это обычно центральная часть всего мероприятия, выступление президента Российской Федерации. Там он как раз подчеркивал международную роль нашей энергетики, подчеркивал роль нашего ТЭК для экономики страны. Но на канале это событие уже разбиралось, а мы немножечко про детали поговорим. И вот я жалуюсь на Росатом. Почему? Пошел я, на сессию, которая была посвящена низкоуглеродной энергетике. По моему опыту, когда я являюсь скептиком в этом вопросе, уж извините, когда приходишь на такие мероприятия, обычно люди начинают рассказывать про то, как новые Васюки, и из старой Москвы все в эти новые Васюки переедут, как межгалактический шахматный турнир будет организован. И водородный мост. Водородный мост обязательно. Про водородный мост мы еще, может быть, даже успеем обсудить, а тут я прихожу, сидит глава Росатома, сидят представители Мали, Мьянмы, глава республики Саха, Якутия, представители Узбекистана и так далее, и так далее. Сидят и рассказывают про... вы знаете, атомная энергетика, она безуглеродная. Очень полезная вещь. А вы знаете, мы еще тут строим малые атомные реакторы. А вы знаете, в такой-то, такой-то стране и тут выступает, представитель Мали, и говорит, у нас в стране мы тут решили ради государства и народа добывать литий и организовывать производство по обработке лития, по переработке лития. Сначала 6-7% будет, а там за несколько лет доведем и до аккумуляторного качества. С одной российской компанией. Рядом сидит глава Росатома. Я не знаю, с какой российской компанией, собственно говоря, собираются организовывать данное производство, теряюсь в догадках. В общем, я разочарован. Ничего смешного не услышал. Услышал только про развитие атомной энергетики, услышал про развитие производства лития, про интерес ряда дружественных стран к развитию проектов с Росатомом не только в области атомной энергетики. Услышал слова замминистра энергетики, который сказал, но атом и нефть могут дружить в нашей стране. В общем, если серьезно, прекрасное мероприятие, мне очень понравилось. О глобальном. Говорили о глобальном на этом мероприятии. Поэтому от жалоб перейдем к таким вещам, связанным с нефтью, с большими какими-то энергоносителями. И было выступление Павла Сорокина, это замминистра энергетики, который как раз и сказал, что нефть может дружить с атомом. И он заявил, что действительно 540 миллионов тонн – это тот базовый сценарий, который мы ставим, но с оговорками, с учетом взаимодействия с нашими партнерами по ОПЕК+. У нас нет задач наводнить рынок, если ему этого не требуется, но в обратную сторону дать дополнительный ресурс рынку, если это будет требоваться. Это, собственно, о чем? О том, как будет развиваться наша нефтяная отрасль, сколько мы будем добывать на рубеже ближайших лет, лет 10. Это, конечно, по мнению Министерства энергетики. Но управляет нефтяной отраслью в России, как известно, Министерство финансов. У Министерства финансов несколько иное мнение. Налоговый вопрос там действительно был затронут. И если можно, соответствующую цитату про налоговый вопрос я бы... Выступают всякие. Главное. Замглавы Минфина Алексей Сазанов главный человек в нашей кулуарах Российской энергетической недели сказал, это, если что, художественный образ, дорогие друзья, про главного человека, сказал, что не видит смысла в расширении периметра НДД. Это налог на добавленный доход. Это новая налоговая система с 2019 года внедряющаяся.
так как на Россию распространяются ограничения ОПЕК+. И дополнительные объемы добычи не нужны. Ну, правильно, если не нужны объемы... Сейчас, ладно, давайте договорим, а потом обсудим. Министерство также пока не намерено обсуждать льготы на добычу трудноизвлекаемого газа. Тем не менее, министерство сохраняет планы обсудить продление срока получения инвестнадбавки на 2 года для стимулирования модернизации НПЗ, нефтеперерабатывающих заводов. И это последнее, конечно, радует. Но, смотрите... Вот вышел человек, который все расставил на свои места. Новые объемы добычи нефти не нужны. Трудноизвлекаемым газом заниматься не будем. Не будем, но потом. Сами как. Намеренно обсуждать. И что касается НПЗ, модернизацией продолжаете заниматься, новое строить нельзя. Все. Расходимся. Поясню, в чем ирония. Качество запасов снижается. Это не значит, что нефть становится хуже. Это значит, что все сверхгигантские месторождения уже разведаны. И многие месторождения в традиционных регионах нефти и газодобычи перешли в стадию падающей добычи. Это нормально. То есть вы можете поддерживать объемы производства, но для этого требует дополнительных усилий, это требует дополнительных затрат, а все больше и больше доля трудноизвлекаемых запасов. Это не мы такие уникальные, это не «О, боже мой, как ужасно, мы тут лапотники сидим, у нас все плохо». Нет, это общемировая тенденция. То есть энергоресурсы стоят больше, чем стоили, скажем, там лет 50 назад, но и в производстве эти энергоресурсы тоже становятся дороже. Просто нужно больше денег затратить на то, чтобы эти энергоресурсы получить. И вот говорят, мало ли, вы же столько же добываете. Мало ли, что там смещается доля в сторону трудноизвлекаемых. Это, погодите, это если так вот подходить, это же налогов меньше будут собирать. Притом, надо ли собирать налоги? Надо собирать налоги. Надо ли наполнять государственный бюджет? Надо наполнять государственный бюджет. Но проблема заключается в том, вот мое личное мнение, может быть, я заблуждаюсь, что у разных министерств и ведомств в отношении ряда промышленных секторов разный KPI, если угодно, или ключевые показатели эффективности разные. То есть, если у вас, самое главное, наполнить бюджет, любыми средствами вы будете стараться наполнить бюджет. И будете называться Министерством финансов, хотя это, в принципе, бухгалтерская функция. Вот. И понятно, почему выстраиваются отношения именно таким вот образом. А если у вас есть задача стимулировать стратегическое развитие отрасли, вы будете с недопониманием относиться к некоторым налоговым новациям, к некоторому нежеланию смещать какие-то налоговые режимы. Но, опять же, это мы оставим для более подходящего момента, пока просто обозначим саму тему. Вот она существует. И поэтому, с одной стороны, у нас есть Министерство энергетики, которое говорит, тут будет столько добываться, а есть другие люди, которые говорят о том, что... Есть мнение Министерства энергетики и есть мнение правильное. Кстати, нам можно задавать вопросы, писать комментарии, предложения с помощью QR-кода, который вы можете увидеть вот в углу экрана. Мы уже видим, что несколько сообщений нам пришли, мы чуть позже на них ответим, пока продолжим про российскую энергетическую неделю. Вот. Собственно, там обсуждались, как я уже сказал, такие большие явления. То есть, сколько нефти у нас будет добываться, какие будут налоговые режимы, вот, собственно говоря, какова роль Российской Федерации на мировой арене. И, в общем-то, там эта российская энергетическая неделя выступает, я бы сказал, таким камертоном для отрасли. То есть, не точечной работой между компаниями, производителями, как форумы, о которых мы рассказывали ранее. А это показ, вот они мы какие, вот мы можем. Вот приезжайте зарубежные делегации, смотрите, что на одну из зарубежных делегаций вы только что посмотрели. Недавно газопровод начали строить, чё б не приехать, не послушать. А по другой информации, вот они торжественное мероприятие провели и опять увезли трубы. В общем, там непонятно, что творится, будем за этой ситуацией следить. Вот. И меня очень заинтересовало выступление главы Якутии. И вот, если можно, его цитату тоже приведите. Давайте для начала полностью его титул назовем. Айсен Николаев – это не только глава Якутии. В Госсовете он возглавляет комиссию по энергетике. У него 2 должности, и это достаточно хорошо. Он на одной сессии рассказывал про малую атомную генерацию и
были другие выступления. В Якутии за последние 5 лет угледобыча значительно нарастила свое влияние. Объем добычи увеличился в более чем 2 раза. С 19,2 миллиона тонн до 38,5 миллиона тонн. Сейчас мы занимаем 3-е место по стране и 1-е место на Дальнем Востоке. В отрасли занято более 20 тысяч человек. В планах к 2028 году нарастить добычу до 80 миллионов тонн и более. По секрету, перевыполнят. Мне кажется, надо пояснить. В наступающем месяце, судя по всему, заканчивается строительство Тихоокеанской железной дороги. Железная дорога от Эльгинского месторождения на юге Якутии до побережья Охотского моря в Хабаровском крае. Изначальная проектная мощность 30 миллионов тонн. У компании в плане увеличить транзитные мощности и порта, и железной дороги, и месторождения до 50 миллионов тонн. По прошлому году 25. Соответственно, если вернуть числа, или вы промотаете, вы увидите, очень несложная арифметика, а на месте отнюдь не стоят те компании, которые работают в других регионах России, в других регионах Якутии, прежде всего, Нерингри. Добычу ведут сразу несколько компаний, и у всех планы по увеличению объемов добычи. Для Якутии большой шанс действительно все эти планы выполнить, потому что у них есть проект не только завершения Тихоокеанской железной дороги, но и строительство железной дороги на берег Амура. Станция Джалинда, это Амуро-Якутская магистраль, южнее, проходит поперек Транссиба, если угодно, и выходит на берег Амура, где в свое время существовала паромная переправа. С той стороны у Якутии железная дорога есть. В 2012 году данный железнодорожный участок РЖД разобрала в связи с отсутствием грузопотока. В том случае, если эта железная дорога будет восстановлена, а соглашение с Амурской областью и с Китаем уже есть, в режиме паромов это возможность выйти на 7-8 миллионов тонн в год, поскольку подписан меморандум с китайской стороной, что если эти планы будут выполнены, будет строиться мост, это дополнительный маршрут в Китай мощностью до 25 миллионов тонн. Без РЖД. Друзья, YouTube блокирует. Возможно, наш канал следующий, и это видео последнее. Подписывайтесь на наш телеграм-канал Геоэнергетика Инфо, ссылка в описании и закрепленном комментарии. Подписывайтесь прямо сейчас, чтобы не потерять нас. Не ждите окончательной блокировки YouTube. Самое смешное, как смешное, для понимания масштабов. Китай – это не просто крупнейший потребитель угля на планете Земля. Китай, про который я последние лет 5 как минимум слышу, что он отказывается от угля, строит новые угольные электростанции, больше всех на планете Земля, но это отказывается. Так вот, он не просто потребитель угля, он потребляет угля больше, чем все остальные потребители на планете Земля вместе взятые. Вообще все. То есть 52 примерно процента всего угля на планете, который потребляется за год, потребляется Китаем. Сам он удовлетворяет свои потребности, скажем так, он добывает 48%. И вот оставшиеся 4% – это Индонезия, Российская Федерация, специальная бензоколонка китайская, которую больше знают как Австралия, по-моему, как-то так, и еще ряд стран, включая Соединенные Штаты Америки, которые тоже поставляют энергоресурсы в Китай. Чтобы по объему добычи было понятно, Китай за месяц добывает столько же, сколько Российская Федерация за год. Тут ряд вопросов поступил. Перейдем к ОЗП, некоторым вопросам, или поотвечаем? Тебе виднее в данном случае. Я ничего хорошо, не вижу. В таком случае... Мне кажется, что ОЗП вообще должно быть отдельной передачей. У нас сегодня оптимизма больше, а когда мы заговорим про ОЗП... Больше, хорошо. Тогда мы перенесем основной разговор про осенне-зимний период на октябрь, видимо, уже. Будем надеяться, сможем поговорить к этому времени во многих регионах России отопительный сезон действительно уже начнется. Он и сейчас уже идет. Да. В той же Якутии снежком уже похрустывают. Будет ясно, с каким уровнем подготовки мы подошли, чего нам ждать. Кстати, когда глава Якутии говорил про почему нужно строить малоатомные реакторы, почему строить, тут есть вопрос просто до этой темы, я к этому подвожу. Он говорит, мы просто настолько зависимы от поставок энергоресурсов, что, смотрите, мы сейчас закончили завоз дизельного топлива на 26-й год. То есть мы очень сильно заранее готовимся, прям очень сильно, и строительство такого объекта – это вопрос выживания.
Не только развитие, но просто выживание. А вот сейчас все смотрите, пожалуйста, на лицо Бориса. Вот я зачитываю вопрос, смотрите на лицо Бориса. Здравствуйте. Как известно, Westinghouse сертифицирует микро-АЭС и Винчи, видимо, диаметром всего 3 метра, выработка до 5 мегаватт электрической, 15 мегаватт тепловой энергии. Так написано. А наши микро-АЭС на какой стадии разработки и будут ли они конкурентоспособны? Ну, конкурировать можно с тем, что вообще существует. Конкурировать с воздухом очень сложно. С того момента, когда будет получена лицензия государственного регулятора Соединенных Штатов, это проект. Пока это пожелания, обликовые какие-то варианты и так далее, и так далее. Что касается наших мини-АЭС, я не знаю, какого там правильно, микро-мини, не будем вспоминать то, что совсем недавно рассказывал глава Курчатовского института, это действительно мини-миниатюрка. Что касается нашей самой атомной части Федерации, я имею в виду Чукотка, если считать по количеству атомных энергоблоков, то превосходит вообще всех и сразу. На месторождении Савино к 2028 году начнет работать микрореактор «Шельф-М», 10 мегаватт электрической мощности, 30 тепловой, 1 к 3 там обычно соотношение. Удалось договориться с компанией, которая будет разрабатывать месторождение. Компания называется «Атомредминзолото». Как они смогли договориться с Росатомом, мне сказать сложно. Я думаю, переговоры были непростыми. Месторождения такие, достаточно редкие. Атомредминзолото достаточно долго размышляла, брать его, не брать, потому что достаточно глубоко. Не исключено, что даже метод подземного выщелачивания не пойдет. Надо заглубляться, но после того, как выяснилось, что вот в этой породе, которая сверху пара сотен тонн золота и немножко платины, Атомредминзолото сказал, хорошо, так и быть. И вот как раз про заглубляться. Тут про заглубляться есть еще вопрос следующий. То есть, давайте, у Westinghouse пока ничего нет. Вот пока... как известно, у них пока ничего нет. Так вот, чтобы понять не было, а то, мне кажется... проект есть. Я напомню, что законодательство Соединенных Штатов предусматривает лицензирование в 2 этапа. Первое лицензирование самой технологии не состоялось. Второе лицензирование строительной площадки, где будет реализована эта технология, тоже не состоялось. И про заглубление. Почему не строят шахтные подземные АЭС по проекту Сахарова, иноагента, по-моему, защищенные от ядерных ударов и не дающие разлетаться изотопом? Вот мне интересно, знаете, не дающие разлетаться. Кто им помешает разлетаться? Разлетаться изотопом и радионуклеидом при аварии и войне. Я не очень в курсе, что это за проект. Трижды Герой Советского социалистического труда, лауреат Сталинской премии академик Сахаров, которого многие почему-то какие-то другие титулы придумывают. Один из создателей нашего термоядерного оружия, прекрасный человек. То, что выйдя на пенсию, мало ли кто чем на пенсии занимается. То есть это было хобби? Хобби. Хобби. Имея серьезный возраст, не надо жениться на молодых дамах. Иногда могут приключения быть крайне неожиданные. Вот я не слышал, чтобы он занимался токамаком. Да, занимался. Атомными электростанциями, да еще и подземными. Если подскажете, я с удовольствием послушаю. Почему, вот сейчас вопрос, вы знаете, вопрос такой, а почему в СНГ проходит тендер на строительство АЭС? Должен строить Росатом и точка. Кому он должен? Сейчас, стоп. Давайте так. А как вы себе представляете взаимоотношения в СНГ? Это кто? Владимир Владимирович Путин должен позвонить президенту соседней страны и сказать: не проводите тендер. Или премьер-министру какой-нибудь страны, не знаю, даже не знаю какой страны, премьер-министру позвоните и сказать: не проводите, да? Так это должно быть? Или должен глава Росатома позвонить и сказать: нет, это самостоятельные государства. Они проводят тендеры. Это может нам нравиться, может не нравиться. Мы считаем, что они совершают какую-то ошибку, проводя тендер. А с другой стороны, были тендеры, в которых принимала участие вышеназванная компания, и по какой-то причине она там, вы знаете, выигрывала и по цене, и по качеству.
Как-то так получалось. В каждом государстве есть свое законодательство, есть свои государственные регулирующие органы, занимающиеся такой отраслью, как ядерная энергетика, и повлиять на то, как они должны себя вести, мы можем предложить наилучшие технологии, а выбор делать будем не мы. Далее, комментарий тут. Бельгийцы продали все свои атомные электростанции французам. Ну да, и собираются полностью отказаться от атомной энергетики к 30 году. Да, Бельгия вместе с Испанией – это вот страны, идущие по пути Германии. Кто только не продает французским атомщикам свои реакторы. Великобритания продала. Какой кошмар. Та самая Великобритания, этот кукловод, который всеми рулит, даже Францией. Ну, я думаю, дальше. Тут еще очень много вопросов, но мы дальше, наверное, пойдем по теме нашей передачи, а потом будем к вопросам возвращаться, если вы не против. Пишите руководству канала, нам дадут время на все вопросы ответить, а пока или у нас... Или не дадут. Или Два не дадут. варианта. Так вот, значит, смотрите, то есть российская энергетическая неделя очень масштабное мероприятие, как, собственно говоря, было показано как было показано ранее. Но хотелось бы привести еще одну цитату, которая позволит нам перейти к следующей теме. Собственно говоря, Павел Сорокин отмечал, что, учитывая стагнацию или снижение производства во многих странах, производства нефти во многих странах, бремя прироста в основном ложится на страны ОПЕК+, который сейчас имеет задел по мощностям, а также на такие страны вне альянса, как США, Канада и Бразилия, в которых еще сохраняется потенциал роста. Но тут есть важный момент, который отмечен в этой цитате. Тем не менее, он не безграничен, потому что разработка там идет в основном частными компаниями и сильно зависит от цены и того. Надо понимать, что помимо прироста спроса, которое нам надо удовлетворять, есть и естественное падение в 3-7% на основных традиционных месторождениях, которые тоже надо покрывать. Это момент, который действительно зачастую у нас упускается, что более 2/3 производства всей нефти в тех же Соединенных Штатах Америки – это производство сланцевой нефти. Нет, это не значит, что по щелчку пальцев там все прекратится. Нет, это означает, что себестоимость производства в среднем выросла, а на традиционных центрах нефтедобычи производство падает. Собственно, по газу та же самая история. И когда некоторые уважаемые международные организации говорят, ОПЕК плюс уже ничего не решает. Вот сейчас в США вырастет добыча, и будет избыток предложения. И цены поэтому должны падать. Вот забывают о той стратегической составляющей, которая здесь вполне справедливо указывается заместителем министра энергетики Российской Федерации. И тут... Я надеюсь, что после этого он смог не встретиться с господином Сазановым, он бы ему разъяснил. Друзья, в очередной раз напоминаю о том, что полное название нашего канала – независимый аналитический онлайн-журнал «Геоэнергетика Инфо». И слово «независимость» после того, как была отключена монетизация со стороны Ютуба, для нас стало дорогим, ценным, близким. Для того, чтобы сохранять независимость, вы прекрасно понимаете, что в наше тревожное время необходимо прежде всего альтернатива, поиск спонсора, который будет задавать нашу новостную повестку, нашу, так скажем, стратегию и тактику, нам кажется не самым удобным. Поэтому напоминаю о том, что нас можно видеть прежде всего в нашем телеграм-канале, где мы стараемся сообщать все новости, касающиеся нашей работы, наших новых проектов. Вы нас можете видеть на портале ВКонтакте, вы нас можете видеть в Дзене, вы нас можете поддерживать за счет того, что у нас имеется страница на Sponsor.ru. Все это будет в описании под этим моим кратким вступлением с напоминанием о том, что если вы хотите, чтобы проект «Геоэнергетика Инфо» продолжал развиваться, нам необходима ваша помощь и поддержка. Большое спасибо за внимание.